Доброе утро, дорогие телезрители! Вы смотрите рубрику «Полезно знать». В этом выпуске мы поговорим о такой проблеме, с которой некоторые из нас встречаются, когда спят. Вы догадались, о чем я говорю? Конечно, я говорю о храпе. Как часто мы не можем заснуть по той простой причине, что кто-то рядом с нами храпит. А может, храпите и даже вы? Вы никогда не задумывались, как возникает храп и как от него избавиться? В этом выпуске с лор-врачом мы обсудим все, что касается храпа. Статистика говорит, что 30% взрослых людей на нашей планете храпят во сне. Это значит, что почти в каждой семье есть хотя бы один человек, который не дает остальным спать. Громкий звук, невысыпание – вот главные признаки храпа. Люди, которые страдают от храпа, плохо спят и просыпаются ото сна около 20 раз за ночь. Как результат – изможденный вид и чувство усталости. Актуальность этой проблемы переоценить очень сложно, да, потому что мы все сталкиваемся в той или иной степени с храпом. То ли у друзей, то ли у себя, то ли еще у кого-то, видим по телевизору. Но не все мы знаем, насколько это вредно. Причиной храпа является в той или иной степени обструкция верхних дыхательных путей, которая связана или с новообразованиями полости носа, с искривлением носовой перегородки, с гипертрофией миндалин, с объемными образованиями в носоглотке. Или же она бывает связана с субатрофией мышц мягкого неба. То есть они становятся менее эластичными, и мягкое небо провисает, и тем самым во сне оно перекрывает верхние дыхательные пути. Вот так и бывает. Вроде бы незначительный храп во сне может приводить к весьма серьезным последствиям со здоровьем. Недавно в США было опубликовано исследование ученых, где храп назвали громким убийцей здоровья. Объяснили это тем, что храп часто сопровождает такое явление, как апноэ. Это остановка дыхания во сне на 10 секунд и больше. Эти задержки нарушают режим сна и снижают количество кислорода в крови, и по итогу кислородное голодание. Также храп может быть показателем проблем с сердцем, а также ухудшать метаболический процесс, который может привести к инфаркту, инсульту и атеросклерозу. Когда человек спит, который страдает храпом, процент насыщения кислородом его крови такой, что из 8 часов полноценного сна, если это все собрать вместе, он не дышит где-то 5-6 часов. Вот настолько поверхностное дыхание у него во сне становится. То есть эти люди просыпаются разбитые, вялые, не выспавшиеся. Более того, это имеет очень большое значение для работы сердца, потому что кровь не насыщается кислородом, и сердцу приходится все больше, больше качать. Отсюда и начинается тахикардия и другие различные проблемы. Кстати, если у вас есть проблемы с прикусом зубов, это тоже может стать причиной храпа. Неправильное расположение зубов может приводить к тому, что воздух поступает в легкие неправильно. Есть, как я уже говорил, разные причины храпа. Есть храп у детей, да, понятно, что он не связан с возрастом. Основная причина храпа у детей – это увеличенные аденоиды, это увеличенные гланды, это полипы носа. А весь остальной храп – это храп, который появляется с возрастом, появляется с вредными привычками. И лечение храпа, оно может быть как консервативное, так и хирургическое. Очень часто это лечение является все-таки хирургическим. Если все-таки вы очень сильно храпите и это приносит неудобства вам и вашим близким, все же вам следует обратиться к лор-врачу. На данном рисунке наглядно показано свободное прохождение воздуха. Вот видите, через нос, через ротоглотку, и дальше идет в трахею, в бронхи и так далее, в легкие, через верхние дыхательные пути. Здесь нету никакого препятствия. Воздух свободно проходит. И вот результат того, когда воздух проходит несвободно. Мы видим обструкцию. То есть ни через нос, ни через ротоглотку воздух не проходит. Здесь идет нависание мягкого неба, которое ложится на заднюю стенку ротоглотки,
и тем самым блокирует носовое, вообще блокирует дыхание. И вот здесь мы видим, как образуется храп. Напоследок, вот некоторые правила, что нужно делать, чтобы не храпеть. Во-первых, попробуйте спать с закрытым ртом и открытым носом на боку. Во-вторых, если у вас есть вредные привычки, например, вы курите, вы тоже попадаете в зону риска. И в-третьих, если у вас есть избыточный вес, это тоже может привести к храпу. Дорогие телезрители, вот простые правила и советы, которые вам помогут. И всегда помните, знать полезно, а полезно знать еще лучше.